Ноль процентов, дорогие друзья, сейчас нет никаких предпосылок к этому, ни затмений, ни ретроградности, ни жестких аспектов. Мало того, Сатурн входит в знак заморозки конфликта. А поэтому ноль процентов. То, что мы услышали от, его, от этого ублюдка, который говорит, что его заставляли принимать, применять ядерное оружие, что он не хотел, но вот Запад его хотел к этому подвести. Все это игра как и биста, понимаете, дорогие друзья. Нет ни единого шанса вот в ближайшее время применения ядерного оружия. Оно даже не произойдет между Пакистаном и Индией, даже между этими враждующими и воюющими странами на данный момент. Я не вижу, что в ближайший месяц два может быть применено ядерное оружие. Также сейчас раз информация на рахунок того, что есть радіаційний фонды, еще перевищений в Украине, частности в тех местах, там, где а Наичастейше отбываются обстрелы, чаще действенно, все так, и просто видно, что приходы. Ну это правда, да, действительно, у нас традиционные фоны, фоны, плохое качество воздуха и пыльные бури, и все это может наслаиваться друг на друга. А, ну вот вот такое, да, происходит. И конечно, нам скрывают очень много. Фониты Запорожская, ясно, и вообще вот если на ближайшее время сопоставлять, что может быть в мае, а расисты могут сделать так, что да не это, не доставайся это никому и что-то сделать такое с Запорожской АЭС, что она никогда не сможет быть запущена. Вот поэтому, к сожалению, вот такая вот ситуация присутствует, но вот, к сожалению, прогноз в этом отношении не очень хороший. З не зовсім позитивні новини разом із тим, але як результати на виборах в Румунії відобразяться для України. А що, що я пропустив. А, як результати на виборах в Румунії, на виборах відобразяться для України. А, ну, там ще буде другий тур, а, і дай Бог, щоб все-таки каким-то образом, значить, не знаю, то ли підтасовкою, то ли. Правильным голосованием все-таки не победили крайне правые, которые хотят у нас и территорию забрать, там и Буковину, спонсируются они московскими деньгами, все, все понятно, да, то есть и Джорджеску этот чувак хочет выпустить из тюрьмы, ну, все идет к тому, что победит правильный кандидат, значит, и ГУМ, надеяться на это, поэтому крайне правые силы все-таки не наберут больше 50% во втором туре, и есть все шансы, что, как и было, румынская политика по отношению к нам прекрасна, и вот так она будет продолжаться. Поэтому мой прогноз, что не допустят во втором туре победы крайне правых московских сил в Румынии, иначе это будет катастрофа для самой Румынии. Що буквально кілька питань, які хочеться сьогодні із вами обговорити. Зокрема, те, що Медведєв заявив, що треба, так би мовити, денацифікувати Європу. Чи готується Росія до наступів на території Європи і чи готова Європа загалом до війни? Алло, Європа взагалі не готова к війни, Они не випускають ні снарядів в нормальному в кількості, ни боевых машин, ничего они не выпускают, не делают, не меняются, у них куча денег, но они не знают, как это чего вкладывать. Единственное, что сейчас сильно поменяется, это приход Мерца сразу, значит, в первой половине мая к власти в Германии, это сильно поменяет стратегию Германии, наконец-то начнется быть военное производство, но чтобы что-то достичь, это нужно как минимум 2-3 года, но ничего не меняется. Вот сейчас... Рашисты устроили блэкаут в Испании. Вот сейчас они проверяют, каким образом можно кибервойска свои водить, просто обесточивать все, убирать интернет, уничтожать все это. И, конечно, они готовят нападение именно этой осенью после окончания своего, как они говорят, в Украине, напасть на балтийские страны, самое оно. Тем более учения уже в Беларуси назначены на сентябрь месяц, а Беларусь самая четкая, точная позиция, где можно прорвать Сурвалский коридор. Да. Поэтому, да, расисты готовят очень большую войну в Европе. Естественно, Дональд Трамп им не ответит. Ну и мы все увидим, как будет разоблачена пятая статья НАТО. При Дональде Трампе она перестанет работать. Дякую, Влада. Давайте также з вами поговорим про те, что є планы в Угорщине захопити частину Закарпатської области. У них были такие планы, когда Путин обещал за 2-3 дня захватить Киев. И если бы вошли российские войска в Киев, то сразу бы Орбан захватил бы Закарпатье. Но с тех пор уже много времени прошло. Теперь нет ни единого шанса от слова совсем венграм захватить, захватить Закарпатье. Это надо все-таки каким-то образом, чтобы в Киев вновь вошли российские войска. Но этого уже невозможно, дорогие друзья. Киев никогда От слово совсем не будет російським, і в Києві всегда будет українська річ і українська государственность. Поэтому Закарпаття спасено і Закарпаття стається українським. Дякую вам, влади. Отже, давайте також поговоримо про те, які астрологічні події в травні 2025 року можуть мати значний вплив на світові події та Україну, зокрема. Первая половина мая это у нас оппозиция Плутона и масса, то есть это какие-то конфликты по всему миру могут происходить, войны, вот уже разгорчилась война между Пакистаном и Индией, могут где-то еще быть очень такие огненные жесткие точки, но самое главное, главное значимое событие это 25.05.2025, вхождение Сатурна, символа холода, заморозки конфликтов, зодиакальный знакомый войны, поэтому война в Европе, здесь на Украине начнет заканчиваться, постепенно заканчиваться. Да, у нас есть как бы еще некая такая стадия, что инертности, инерция может продолжаться, инерция может идти чуть ли не до осени, но Сатурн, который входит в зодиакальный знак Овна, потом он выходит из зодиакального знака Овна, опять возвращается в рыбы 1 сентября, и окончательно и бесповоротно возвращается знак Овна в феврале 2026 года. Значит, промежутки между его вхождением и окончательным вхождением между маем и февралем 2000, маем 2025 и февралем 2026 года окончательно и бесповоротно закончится война в Украине. Я в это абсолютно верю. И, первые, и первое вхождение Сатурна в знак прям нам это покажет. 25.05.2025 года Очень саме чуть дата для того, щоб ми наконецьки наглядно увиділи чиртання завершення війни в Україні. Які астрологічні поради влади ви вдали б українцям на травень 2025 року? Що потрібно зробити? А от, наприклад, чого варто навпаки уникати? Ну, самое интересное, самое важное, что сейчас Меркурий проходит по знаку Тельца, вот, вот целый мая это. Поэтому считается, что самые лучшие покупки, когда Меркурий в Тельце. Поэтому хорошо покупать недвижимость, хорошо землю, вкладывать в какие-то косметику, ювелирные изделия, в золото. Очень хорошая такая позиция, тем более он вообще абсолютно не ретроградный. И вот его вхождение в зодиакальные знаки тельца будут у нас про их проходить сразу же после 10 числа. Поэтому очень важные покупки с 10 числа по 25 примерно наиболее благоприятные в этом плане. Потом на Меркурии в тельце хорошо всегда изучать какие-то науки, связанные с творчеством, значит науки, связанные с красотой, эстетикой, хорошо пойти в маникюрные не знаю, или дизайнерские, или какие-нибудь парикмахерские, значит, курсы, очень хорошая вот такая вот ситуация. А с другой стороны, Венера у нас будет продолжаться оставаться в Овне, а это планета любви, в Овне, как бы считается, не очень хорошо заводить долгосрочные романы, долгосрочные какие-то ситуации, поэтому какие-то короткие ситуации, там, любовь или секс на 2-3 дня, это, это да, нормально. Ну а так какие-то крепкие отношения в этом месяце, скорее всего, будет очень сложно найти. С другой стороны, у нас Нептун соединяется с зодиакальным знаком Сатурна. Тоже хорошая как бы, комбинация узнать, кто ваши враги, а кто ваши друзья. Сейчас будет такой период, когда многие тайные связи могут вскрываться. Ну и хорошая благоприятный аспект для переворота в Москве. Когда Нептун соединяется с Сатурном, всегда происходит переворот в Москве, и он должен созревать. И вот май-июнь месяц как раз вот такое может происходить.